вы видели, игра была напряженная. Первый тайм, наверное, такой был. Но второй тайм, я думаю, что мы имели преимущество. Хромает реализация. Даже в первом тайме могли забить. Поэтому, говорить сложно, но ребята старались, бились. Ну, немножко не повезло, наверное, это связано наверное, с индивидуальным мастерством. Потому что были моменты, которые могли забить и распорядиться. Прошу питание. Думаю, что мы не заслуживали сегодня поражения.

Ну, це однозначно, ми в тому числі. Вони десь не використали весь її потенціал. Але менше тим хочеться, що, так, що е, поки що не вдається вам тут Луцьку відзначитись перемогою, залишається ще один шанс із Луганською зорею. Е, а, і ще вперед, то відже. Тобто, очевидно, що всі амбіції випадково даєте те, що вдалося в сьогоднішньому матчі в наступній. Будемо старатися, тому що, якщо ви знаєте, у мене, в принципі, в житті. Всегда максимальные результаты. Не, не, не важно, с кем играешь. Надо стараться всегда выиграть. Я их настраиваю, чтобы они каждую игру отдавались полностью. Тогда бы они будут расти, каждый игрок будет расти, команда будет расти. Если будет максимальная выкладка в каждой игре. Ну, там немножко под, под это мастерство, немножко подрихтовать. Потому что сегодня же были моменты, хорошие моменты, можно было реализовать. Антони Васильевич, ну я не раз воспитал Савич не Ну, знаете как, не Ну, здесь можно было бы поменять, я хотел поменять сначала, а потом передумал. Все-таки он цепляется за мяч хорошо. Поэтому здесь в такой игре он может на себя взять где-то штрафной. Понимаете, надеялся. Еще пытание. Скажите, пожалуйста. Вот такой вопрос. Это проделать детского футболу игроков. Все время идет передача игроку, Он не идет на мяч, он ждет мяча. <Zum voi> ну, верно. <с inlet> сейчас, сейчас их, воспитывать перед пере, перед пере, воспитывать пере, это, технику, <Venakua> <,ended> это все залажится с детства. Все остальное мышление. Да, он не ведет, а ну, это ж все так. Еще питание по гри. Какие чувства у вас бывший тренер, бывший игрок выходить сейчас в первый раз в качестве соперника? Против Динамо? Ну, я профессионал, понимаете. Много тренеров есть. Не только в Україні, а за границі, коли працюють в одному клубі, там провели много лет, потім грають проти друг Ну, Це ж робота. Просто треба відноситися к своєї работе порядочно і чесно. І все. Сьогодні Віталія Пранету знову випросили у своєму складі через усього. Цей молодий футболіст на противосказуму колегі, що є їх хороші вихованці. Очевидно, він відвоює поки що місце. Ну, Вы я, думаете? потому что, знаете как, мальчик уже потихонечку созревает, он, он, он 93-го года созревает, поэтому я вижу в нем хорошего футболиста, который может вырасти в хорошего футболиста. А нам в Украине надо хорошие футболисты, которые играли за сборную Украины, защищали. Поэтому я вижу в нем рост, это самое главное. Я даже с Шахтером, он играл первую игру, нормально сыграл. Конечно, есть там еще... Понятно, там работа еще не пощады, край, это понятно. Но есть перспектива, потому что нам же надо сборная хорошая в Украине или нет? Ну вот, тогда своих воспитывать, а не кого-то приглашать. Правильно? Мы же мечтаем, я же я мечтаю, чтобы, сборная Украины спокойно конкурировала, как мы раньше конкурировали, конкурировали при Советском Союзе. Мы могли обыграть и Италию, и Голландию, и Англию, всех могли обыграть. Понимаете, в чем дело? Вот это надо. Поэтому надо доверять больше своим. Не вы, что Семенин уже сегодня может пробовать в Украины? Он прогрессирует очень прилично. Если вы вспомните, как раньше он играл, даже вот начало где-то, он уже погибче стал, уже по мысли есть и все остальное. Очень сильно прогрессирует. Про самодачу не говорю, это у него с детства заложено. Но самое главное, он прогрессирует. Это, вот это, это хорошо. Вам такой вопрос, не за горами игра в Донецком, нас порадуете какими-то заготовками? Ой, да, конечно, с такими командами, конечно, надо думать, Ноч ночами не спать, наверное, и думать, наверное. Ну так, крови попьем, крови попьем, потому что у меня ж, и, я же говорю, я профессионал, я никогда в жизни не любил играть. И лучше я проиграю, но я проиграю в честной борьбе. Спасибо.